Безлопастной настольный вентилятор обеспечивает приятный и равномерный поток воздуха. Скорость вентилятора можно регулировать непосредственно на устройстве или с помощью пульта дистанционного управления. Вентилятор поворачивается вправо и влево на 90 градусов. Также можно наклонять само кольцо и направлять поток воздуха куда вам удобнее. Имеет 3 скорости и таймер. В наличии черный и белый цвет корпуса. Примерная цена $90.